Гулял мышонок по лесу, и вдруг лиса бежит, а у лисы, как водится, хороший аппетит. Пойдем со мною, маленький, в нору ко мне пойдем. Мы сможем там отлично позавтракать вдвоем. Простите, тетушка лиса, мышонок пропищал. Я завтракаю с Груффало, я твердо обещал. Какое еще Груффало? Мышонок, ты о ком? О, это очень крупный зверь. Я с ним давно знаком. Есть у него клыки и когти тоже есть. И преогромнейшая пасть, а в ней зубов не счесть. А где вы с ним встречаетесь? Да вон, у той горушки. Он, кстати, очень любит лис. С приправой из петрушки. С приправой, говоришь? Ну, мне пора домой. Прощай, мышонок. И лиса нырнула в лес густой. Ха, глупая лиса, не знает ничего. Нет никакого Груффало, я выдумал его. Гулял мышонок по лесу, и вдруг сова летит. А у совы, как водится, отменный аппетит. Летим со мной, легонький, летим ко мне в плод. Там стол обеденный накрыт. Там сухо и тепло. Простите, бабушка-сова, мышонок пропищал. Я пообедать с Груффало сегодня обещал. Какое еще Груффало, мышонок, ты о ком? О, это очень крупный зверь. Я с ним давно знаком. Ножище, как столбы, на них когтище в ряд. И бородавка на носу, а в бородавке яд. И где же вы встречаетесь? Вот там, с ручейком. Он, кстати, очень любит сок. Тушеных с чесноком. Тушеных, говоришь? Но я спешу, дела. Прощай, мышонок. И сова умчалась, как стрела. Ха, глупая сова, не знает ничего. Спасибо, выдумка моя. Спасибо, Груффа. Ой, как этот страшный зверь сумел сюда попасть. Какие острые клыки, чудовищная пасть. Ножище, как столбы, на них когтище в ряд. И бородавка на носу, а в бородавке яд. Глаза огнем горят, язык чернее черники, в шипах лиловых вся спина, и вид ужасно дикий. Ой, мама, это Груффало, оно меня понюхало. Еда! Воскликнул Груффало. Сама шагает в рот. Я положу тебя на хлеб и выйдет бутерброд. Меня на хлеб? Но я такой, мышонок пропищал. Я самый страшный зверь лесной. Я всех тут застращал. А ну, пошли со мною. Сейчас увидишь ты, как от меня все звери бросаются в кусты. Ну что ж, ха-ха, веди, взгляну потехи ради. Ты топай впереди, а я тихонько сзади. Вот по лесу они вдвоем шагают друг за дружкой. И вдруг заухало в ветвях над самой опушкой. Да это же сова! Мышонок закричал. Здорово, бабушка, давно тебя не встречал. Сова сказала:
Батюшки, спасите, не могу. Забилась в темное дупло и больше не могу. Ну как? Спросил мышонок. Что скажешь ты теперь? Да это поразительно! Воскликнул страшный зверь. И вот опять они вдвоем идут лесной тропинкой. Что там за рыжее пятно мелькнуло за осинкой? Эй, тетушка лиса! Мышонок закричал. Ты что же в гости не идешь? Я даже осерчал. Лиса сказала. Это он! Спасите, нету сил! И мигом юркнула в нору, и след ее простыл. Ну вот, сказал мышонок. Не правда ли теперь ты убедился, что в лесу я самый страшный зверь? Ну, я проголодался. Эх, что ни говори. Всего вкуснее груфала с орешками внутри. С орешками внутри? Да это страшный сон! И зверь пустился наутек, и в чаще скрылся он. Сидит мышонок на пеньке, орешками хрустит, ведь он сегодня нагулял.